Вы смотрите программу «Актуальное интервью». С вами Марферина Алексеева. Здравствуйте. Детские игровые площадки являются неотъемлемой частью детства. Они присутствуют во многих местах, в большинстве дворов многоквартирных жилых домов, в общественных пространствах, на территории организации воспитания и обучения детей. Между тем, государством установлены строгие требования безопасности детей при эксплуатации детских площадок. Каковы эти требования и как ведется контроль за их исполнением, мы сегодня об этом и поговорим. Наш гость в студии Александр Игнатьев, старший помощник прокурора города Якутска. Александр Александрович, здравствуйте. Здравствуйте. Каково состояние законности в сфере эксплуатации детских площадок у нас в городе Якутске? В общем, как уже было сказано, детские игровые площадки стали неотъемлемой частью детства, поэтому они расположены во многих местах, в большинстве дворов многоквартирных домов, в детских садах, а также в общественных пространствах. К слову, на территории городского округа город Якутск расположено более 700 детских площадок. Из них более 500 детских площадок находятся на территории дворов многоквартирных жилых домов, которые состоят на балансе как у управляющих организаций, так и у территориальных муниципальных органов управления. И зачастую новые детские площадки застраиваются при строительстве новых многоквартирных домов застройщиками и передаются на управление управляющим организациям, а также детские площадки нередко строятся муниципальными органами за счет бюджетных средств в рамках различных государственных и муниципальных программ, и которые также содержатся территориальными муниципальными управами. В целом эксплуатантами ведется содержание детских площадок. Вместе с тем на практике встречаются как системные, так и единичные нарушения и дефекты при содержании детских площадок. Если сказать о цифрах, то за 2025 год прокуратуре города было выявлено более 50 нарушений в 30 различных детских площадках, подано 15 исковых заявлений в суд о приведении в соответствие детских площадок на нормативное состояние, а также взыскании морального вреда. А также за истекший период текущего года выявлено порядка 20 нарушений в различных 50 детских площадках. А кто должен содержать детские площадки? Сразу скажу, детское игровое оборудование на детской площадке, оно такое же функционально активная вещь, как и велосипед или транспортное средство, и оно не может быть вечным, поэтому его необходимо содержать постоянно. Содержание детской площадки ведется либо собственником, либо эксплуатантом, так как в большинстве случаев детские площадки находятся на балансе, то есть находятся на территории многоквартирных домов. Их собственниками являются собственники жилых и нежилых помещений данного дома, и они передают в управление управляющим организациям или товариществу собственников жилья. Поэтому эксплуатантами являются УК и ТСЖ. А в иных случаях, когда эксплуатантом являются территориальные органы управления, то есть управы округов, и они за бюджетные средства осуществляют содержание детской площадки. Также хочу сказать, что на практике встречается проблема принадлежности детской площадки. Зачастую эта проблема возникает при несении ответственности, при травмировании ребенка на детской площадке. Например, при травмировании ребенка и подаче искового заявления компенсации морального вреда управляющая компания может заявить, что это не их детская площадка, поскольку детская площадка не расположена на их земельном участке под домом. Может заявить, что детская площадка не передавалась им из муниципалитета, и они не застраивали, им ни от кого не передавалась. Но в таких случаях сложилась судебная практика, согласно которой расположенные непосредственно в придомовой территории многоквартирного жилого дома, то такие детские площадки считаются частью общедомового имущества многоквартирного жилого дома, и тем самым
состоят они на балансе или нет, или взыскивают они плату за содержание, то ответственность несут управляющие организации. Дополнительно следует отметить, что за содержание детской площадки взимается плата за отдельную коммунальную услугу, минимальный размер которого установлен окружной администрацией города Якутска. Сейчас эта сумма, например, в доме от 5 до 10 тысяч квадратных метров площадью составляет 1 рубль 63 копеек за 1 квадратный метр. Например, на квартиру в таком доме площадью 60 квадратных метров, то ежемесячная плата за содержание детской площадки будет составлять порядка 100 рублей. Угу. Ну, значит, отказ от обслуживания детских площадок на территории многоквартирных застроек – это уже незаконно. Ну, этот вопрос зависит от многих обстоятельств, и конкретно в любом случае необходимо разбираться, если на нем земельный участок расположен для детской площадки непосредственно придомовой территории, кем была построена детская площадка и так далее. А вот при таких ситуациях вот к кому обращаться? Сразу в прокуратуру или куда-то еще? В таких случаях, да, действительно, нередко граждане обращаются в прокуратуру города Якутска. Вместе с тем надзор за в сфере жилья осуществляется муниципальным органом, управлением муниципальных инспекций окружной администрации города Якутска, куда также вправе обращаться граждане при таких случаях. Угу. Ну, давайте озвучим требования, да, установленные к содержанию детской площадки. Какие они? Сразу хочу отметить, что содержание и текущий ремонт детской площадки – это занятие не дешевое, требует очень много сил и вложений. Между тем, государством установлены очень строгие требования безопасности к эксплуатации детской площадки, которые сводятся к обезопасиванию всех обстоятельств при нахождении ребенка на детской площадке и с учетом всех рисков. В целях надлежащего обслуживания детских игровых площадок законодатель устанавливает такие требования базовые, которые сводятся к обязанности осуществлять регулярные визуальные осмотры, которые это простенькие осмотры в целях выявления каких-либо дефектов, либо вандальных каких-то дефектов. Периодичность такого осмотра устанавливается самим владельцем в зависимости от условий эксплуатации площадки. Далее эксплуатант обязан провести функциональный осмотр, уже более подробный осмотр детского оборудования 1 раз в 3 месяца, а также провести ежегодный комплексный осмотр детской площадки. Ну, как сказано, уже более детально и инструментально. Но с учетом того, что ребенок в силу своего возраста и активной подвижности, он подвергнут различным рискам, и в связи с чем законодатель установил достаточно много требований к эксплуатации и содержанию детской площадки, а также и к самому детскому игровому оборудованию. Например, в целях исключения порезов не должно быть выступающих элементов, например, выступающие болты, выступающие прутья и так далее. В целях исключения травмирования детей при падении с высоты необходимо предусмотреть ударопоглощающее покрытие под высотой детского игрового оборудования. Также не допускается застревание частей тела ребенка, и поэтому любые проемы и дыры должны быть исключены. Угу. Ну и, возможно, вы сможете вспомнить и рассказать о случаях травм детей, даже вот гибели на детских площадках, да, и были ли привлечены виновные к ответственности? Перед этим я бы хотел отметить, что за ненадлежащее содержание детской площадки предусмотрены различные виды ответственности. Прежде всего, это гражданская ответственность, ответственность при компенсации морального вреда. Далее предусмотрена административная ответственность, она установлена и Кодексом об административных правонарушениях Российской Федерации и Республики Саха-Якутия.
штрафы по которым устанавливаются от 10 до 600 тысяч рублей. А при причинении тяжкого вреда здоровью или даже гибели ребенка, то предусматривается уголовная ответственность, предусмотрена статьями 238 УК РФ, это выполнение работ, не отвечающих требованиям безопасности, а также при отдельных случаях может наступить уголовная ответственность по статье 293 УК РФ, халатность. Ну и перейдя к различным примерам, хочу отметить, что случаи травмирования детей бывают самые разные, от ушиба и резаной раны до переломов позвонков. Например, на одной из детской площадок в Губинском округе одна девочка, катаясь на карусели, прищемила палец на центровой движущейся оси, где был проем маленький, и вследствие движения оси ее палец прищемило, и пришлось ампутировать кончик пальца. По данному случаю управляющая компания была привлечена к административной ответственности и оштрафована на 30 тысяч рублей. По иску прокурора была взыскана компенсация морального вреда в размере 500 тысяч рублей. И опасное игровое оборудование было нейтрализовано по требованию прокуратуры. В другом случае, таких случаев ответственности управляющей компании много, и иногда бывали и у застройщиков ответственность, когда при строительстве новых детских площадок они забывали какие-то детали установить, смонтировать, и при таких случаях прорабы, начальник производства несли уголовную ответственность. Ну что ж, у нас 1 минутка еще осталась, и вот хотелось бы все-таки озвучить, какие рекомендации можете дать родителям и законным представителям? В общем, уважаемые родители и законные представители детей, мы рекомендуем вам настоятельно перед отпуском ребенка на игровую территорию детской площадки удостовериться в безопасности детской площадки. Прежде всего, на нем должна быть табличка с указанием возрастной категории детской площадки, потому что от возрастной категории также и зависит степень опасности самой детской площадки, потому что игровые оборудования могут быть высокими для старших детей, а для младших детей они могут быть более безопасны. Необходимо удостовериться в ударопоглощающем покрытии детской площадки. Ну и в случаях наличия каких-либо дефектов, в первую очередь необходимо об этом просигнализировать по телефону, который указан в табличке, то есть эксплуатанту. Ну и можете обращаться в прокуратуру города Якутска, а также в управление муниципальной инспекции по данному случаю. Ну что ж, Александр Александрович, спасибо, что уделили время и ответили на наши вопросы. Спасибо. Вы смотрели программу «Актуальное интервью». До встречи в эфире.